Жил-был мужик, а у этого мужика был агрегат 50 сантиметров. Что он только не делал, ну никакой, ни личной жизни, ни на работу устроиться, ни в спортзал, ни побегать толком, короче, ничего вообще, вот все. Все, он не выдержал, приходит к врачам, говорит, режьте, нахрен, говорит, я не хочу больше, это мучение. Они посмотрели там, все пощупали, рентгены, хирены, короче, говорит, мы тут бессильно, да, конечно, это красота, но он говорит, а какая красота, режьте, я на все согласен, все деньги любые отдам, делайте, они, не, все, мы бессильны, все. Он приезжает расстроенный домой, друзья, говорит, слушай, да походи ты по бабкам, по знахаркам. Говорю, да помогут, есть же люди все-таки. Он, короче, понесся по бабкам, по знахаркам, где он только не был. Никто не может помочь. И одна знахарка говорит, слушай, есть одна такая колдунья, она такая сильная, всемогущая, вот она тебе поможет, обратись к ней. Он приехал к этой колдунье, говорит, вот, как с этим жить? Она, ой, какая ж красота, но я тебе помочь в этом не могу. Он говорит, ну, мне же сказали, вы все сильно. Она говорит, слушай, подожди, я в прошлом году ездила на одно болото, а там есть камень, а на камне сидит лягушка. Ты загадываешь желание, а у лягушки спрашиваешь любой вопрос, но только чтобы она ответила «нет». И все исполнится, я проверяла, там все нормально. Короче, деревня Хомутово, черное горелое болото, запомни. Он уже, окей, Google, понесся, короче. Прилетает туда, все, точно, камень, на камне лягушка. Он загадал желание, говорит, лягушка, а ты меня любишь? Она, нет. Ну все, он домой приезжает, все, рулетка меряет 40 сантиметров. Все, на следующий день чуть в очи продрал, несется там. Косы назад, опять к этому камню, опять. Лягушка, ты меня любишь? Она, да нет, бля, что ты... Все, приезжает домой, 30 сантиметров. Ёпта, все, получилось. Там осталось 10 сантиметров, двадцатка будет, во, все, буду, все, что шевелится иметь. Короче, все, опять на завтра чуть в очи продрал, опять несется на это болото, опять к лягушке. Лягушка, ты меня любишь? Она, да ты заеба, бля, нет, и еще раз нет.